Макс с вами. Сегодня будет интересный и добрый фильм, который называется «Частные уроки». Совсем недавно появился канал, который раздает бесплатно подписку на музыку ВКонтакте, то есть можно слушать музыку без рекламы и в фоновом режиме. Кинопоиск, Око, ТНТ Премьер, всем этим ты можешь пользоваться совершенно бесплатно. Доставки еды, Алиэкспресс, Макдональдс со скидками до 70%. Канал по халяве будет открыт до 5000 подписчиков, поэтому советую подписаться прямо сейчас и получать промокоды каждый день. Ссылка в описании, успевай забрать халяву. Наступили летние каникулы, и школьники празднуют этот день. Филли со своим другом Уолтером подглядывают за более взрослыми девушками. Позже они подсматривают за девушкой, которая зашла в душ и решила переодеться. Она раздевается, и Филли замечает его учительница мисс Фикс. Она спрашивает, что они тут делают, и Филли прикидывается, что он подтягивается. Она садится напротив него и говорит, что Филли пора найти девушку подходящего возраста. В этот момент Филли смотрит на ее ноги и соглашается. На следующий день Филли и Уолтер встречают новую служанку Мэллоу. Она предлагает пообедать Филли, но тот отказывается. Вместе с другом они обсуждают ее и интересуются, что у нее под платьем. Уолтер спрашивает, светит ли Лестеру что-нибудь с Мэллоу, но Филли говорит, что нет. После садовник случайно вываливает на машину Лестера землю с навозом. В этот день ребята плавают в бассейне и замечают сестру Уолтера Джойс. Они улыбаются во все 32 зуба, и Филли здоровается с ней. Она отвечает ему и после просит их поиграть в другом месте. После ребята снова обсуждают мисс Мэллоу. Позже, провожая отца, Филли постоянно смотрит на девушек и замечает целующуюся пару. Отец говорит, чтобы он не делал ничего, чего тот тоже не делал, и прощается. После Филли гуляет по дому, и ему скучно. Он сидит в своем саду, и к нему подходит Мэллоу. Она начинает с ним общаться и специально садится так, чтобы он смотрел на ее ноги. Она спрашивает его про прошлых служанок, и Филли говорит, что они были намного старее ее. Она замечает, куда смотрит Филли, и говорит, что с ними, наверное, было скучно, ведь они не сидели напротив Филли и не давали ему смотреть под юбку. Филли вскакивает и пытается уйти, но Мэллоу просит у него прощения за откровенность. Позже Мэллоу собирается поехать в город за покупками, а в это время Филли берет камеру и исследует комнату Мэллоу, смотря на ее вещи. В этот момент Лестер говорит Мэллоу, чтобы та переходила к действиям и уже оказала урок Филли. Она говорит, что он всего лишь еще школьник, но Лестер в прямом смысле ей угрожает и требует действий. По приезду домой Лестер просит убрать Филли свой велосипед, иначе он его переедет. Этой ночью Филли с другом берут бинокль и пытаются наблюдать за Мэллоу, но та выключает свет, и ребята разочаровываются. В один день Филли, проходя мимо бассейна, замечает Мэллоу, которая загорает на солнце, но включается полив, и она вскакивает от воды. Филли замечает, что она без бюстгальтера, и падает в бассейн. Следующей ночью Филли снова подглядывает за Мэллоу, но уже с новой трубой. Она замечает его и приглашает к себе в комнату. Она говорит, что если он хочет посмотреть, как она раздевается, то просто может ее попросить это показать. Тот чувствует себя очень неловко, но соглашается закрыть дверь. Филли садится на стул, и Мэллоу начинает раздеваться перед ним. Сняв с себя все, она подходит и предлагает потрогать себя, но Филли говорит, что в следующий раз. Он ударяется об дверь, и когда уходит, Мэллоу вздыхает. Филли сразу же едет к своему другу и рассказывает ему свою историю во всех ее красках. На следующий день Мэллоу приглашает Филли провести этот вечер с ним и расстегивает на джинсах молнию. Позже Филли играет в теннис со своим другом. Уолтер и Филли обсуждают то, что было сегодня ночью, и думают, что будет этим вечером. Тренер говорит Филли, чтобы тот играл слева, и Филли замечает девушку, из-за которой пропускает мяч. Этим вечером Мэллоу принимает ванну, и Филли удивляется, что она делает в ванне ее отца. Та предлагает потереть ей спину, а после присоединиться к ней. Филли соглашается и, переодевшись в плавки, залазает к ней. Мэллоу трет ему спину и даже целует Филли. Она предлагает снять ему плавки, а после, удивившись, он вскакивает и уходит из ванны. Мэллоу просит у него прощения и предлагает спать этой ночью с ней. Филли говорит, что еще с садика понял, что если спать с кем-то, то плохо высыпаешься. Она просит, чтобы он хотя бы ее поцеловал, и тот просто целует щечку. Мэллоу решает сделать это сама, и Филипп убегает. На следующий день он снова рассказывает Уолтеру о том, что было. Тот смеется, что Филли снова не потрогал ее и грубо называет ее. Но Филли отрицает это, и тот говорит, что похоже, он влюбился. Этим вечером Филли идет в кино с Мэллоу, и там ему скучно. Он пытается положить руку на Мэллоу, та замечает это и кладет ее на грудь. Позже Филли признается ей, что любит ее и в будущем не оставит одну. Он хочет на ней жениться. Мэллоу пытается ему объяснить, но тот делает вывод, что она его не любит, и уходит.
На следующий день Филли снова думает о Мэллоу и после подходит к ней, чтобы извиниться. Этим вечером Мэллоу готовится к свиданию, и Филли делает все, что и взрослые, даже пробует бриться. Лестер везет их в кафе, и там Филли говорит официанту, что его девушка любит белое вино. После Мэллоу целует его, а когда официант предлагает им десерт, она кладет руку Филли на ногу и снимает нижнее белье. Филли просит чек, официант ведет себя недовольно. По дороге домой Филли и Мэллоу обнимаются, и Лестер улыбается. Этой ночью Мэллоу показывает Филли все прелести взрослой жизни, и на фоне слышны стоны. На утро Филли обращается к Мэллоу, но та молчит. Он трясет ее и понимает, что она умерла. Когда он убегает к Лестеру, Мэллоу открывает глаза. Филли зовет Лестера, но тот говорит, что Мэллоу ушла на тот свет. Он хочет заявить об этом в полицию, но Филли отговаривает его. Тогда Лестер предлагает спрятать тело в морозильную камеру, а после спрашивает, что будет дальше. Филли не знает, но тот предлагает выкопать яму и положить ее туда. Когда они закапывают Мэллоу, к ним стучится садовник и передает записку, на которой написано, что их цветок пересадили ночью, и полиция не любит такие цветки. С них требуют $10 000, иначе все расскажут полиции. Филли не знает, что делать, и Лестер предлагает взять деньги у отца. Филли дает их Лестеру, и тот говорит, что он молодец. Позже Лестер заходит в комнату Мэллоу и находит ее в шкафу. Он требует, чтобы она была в гостинице, иначе Филли все узнает. У Мэллоу включается совесть, и она все хочет рассказать, но Лестер угрожает ей, иначе расскажет полиции, что у нее нет разрешения на миграцию. В этот вечер Мэллоу все же приходит к Филли. Тот пугается и убегает, но она останавливает его и просит прощения. Филли начинает понимать, зачем они это сделали, и та рассказывает ему, что вынуждена была это сделать. Филли предлагает помочь Мэллоу забрать деньги у Лестера и говорит, что скучал без нее. На следующий день они приходят к тренеру Филли по теннису, и Мэллоу просит его сыграть роль детектива. Тот говорит, что он это не умеет, но после приходит к Лестеру, и у него правдоподобно это получается. Он грубо ведет себя с Лестером и говорит, что поступила информация об убийстве мисс Мэллоу. Лестер все отрицает, но тот начинает рыться в его вещах и находит вещи Мэллоу. Хоть улик и нет, но Джек давит на Лестера, и тот признается, что Мэллоу жива, и он через 3 часа покажет ее Джеку. Джек толкает Лестера, а Филли говорит, что он как-то грубо с ним, и удивляется, почему тот не дал ему сдачи. После Филли встречает Мэллоу и Волтера, и те едут к Лестеру, чтобы не дать ему сбежать. В этот момент садовник задерживает Лестера, и тот постоянно ему сигналит, но садовник смешно его тормозит. После Филли и Мэллоу просят садовника о помощи, а Джек замечает, как Лестер пытается сбежать от него, и тот тоже включается в погоню. Приехав в аэропорт, Лестер встречает там отца Филли. Тот останавливает его и говорит, что он уже заждался, и просит забрать его багаж. В это время Филли вместе с Мэллоу приезжает в аэропорт и подбегает к отцу с Лестером, встречая их. Отец рад, что все его решили встретить, и они встречают Джека. Отец просит объяснить, что здесь происходит, и Лестер говорит, что похоже они в темноте. Филли забирает чемодан с деньгами и говорит, чтобы Лестер принес багаж отца. Этим вечером Филли обнимается с Мэллоу, и та говорит, что ей все же придется уехать. Они не могут вести тайный роман от отца, тем более, что Филли уже и так стал более опытен. Напоследок, Мэллоу снова показывает все прелести Филли, а на утро она уезжает. Позже каникулы закончились, и Филли идет в школу. Там он встречает свою учительницу Фикс, которая говорит, что Филли сильно изменился. Он благодарит ее за тот совет, который она дала ему про девушку, и предлагает ей подробнее это обсудить, смотря на ее ноги. Он зовет ее на ужин, та удивляется, но кивает в ответ головой, и Филли говорит, что пошлет вечером за ней машину. Он разворачивается, счастливо улыбается, и фильм заканчивается. Прошу вас поставить лайк, подписаться и написать свои мысли в комментарии. Рекомендую также эти 2 ролика и желаю вам хорошего дня.